Доброго ранку, я Сергій Андрушки. Мовляв для громадського телебачення. Зараз пробуває біля стін Верховної Ради, де з самого ранку а, спецпідрозділи МВС, спецпідрозділ Донбас оточили Верховну Раду і стали шеренгою. Одні з пояснень, які я отримав від керівника спецпідрозділу Донбас чи його представника. А, за те, що існує загроза по перше терористичного акту, водночас один із радників радників МВС розповів про те, що сьогодні буде ухвалювати зміни до конституції України, і вони бійці стоять також для те, щоб забезпечити безпеку тим громадянам, які прийдуть сюди висловити свою думку. Отже, як ви бачите. Вот сейчас перейду до представника спецсоруза Донбасс. Ну, хотелось бы, чтобы это был тоже посыл для действующей власти, потому что мы не оловянные солдатики, а мы граждане Украины, которые хотят, чтобы мы победили и построили новое государство. Вот такой сложный комплекс причин. Но я надеюсь, что сегодня, через несколько часов, все-таки нас оставшийся отправить. Видите, уже люди полная амуниция. А можете еще раз назвать причины, коротко? Ну, сейчас. И... Вы были вечером вчера, я тогда... А, то, я понимаю, что сегодня может быть теракты, вы защищаете, чтобы не было Да, теракты, провокации, помните, как это было в Одессе, то есть все спокойно, а потом еще началось, и потом закончилось а, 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 И отсюда прямо вот мы уже готовы, многие с шмешками, это оставшиеся люди, которые отправляются на... И вы надеетесь, что вы сегодня попадете на Схит? Я очень надеюсь, потому что там уже несколько наших лот находится, наши братья там воюют, и мы, мы, мы все с, ним с ними, ну блин... Приказ есть приказ. Добре, я вам дякую, бережите себе, дуже рада была, чем... Добрый день, Можете еще раз озвучить причины? Значит, у нас здесь находятся представители трех батальонов. Миротворец, Золотые Ворота и Донбасс. По поводу Донбасса, это те люди, которые вчера должны были отправляться на зону АТО. У нас там находится уже несколько рот, многие приняли уже боевое крещение. многие воюют уже больше месяца. А нас приостановили отправку и а, отправили сюда на охрану общественного порядка. Поскольку поступила информация, что сегодня возможны террористические акт. Значит, это, э, я хочу обратиться к гражданам, это ни в коем случае не охрана от них. Мы такие же, как вы, и э, скажем так, мы можем не соглашаться в каких-то требованиях, но сделаем все, чтобы мы могли их выражать. Но если будет стрельба, если будут люди зажигать на смеси, а потом картинка по Первому каналу, что дикие укры здесь что-то не поделили, мы этого не допустим. А есть информация, что это возможно? Да, да. Именно поэтому командующий Нацгвардий дал команду, что нам После этого мы надеемся, вы чтобы погрузиться сразу в автобус и уехать на Схит, потому что ну, мы уже утомились в Киеве. Но хотим, кстати, сказать, что а, вот эта ваша идиллия, когда война отдельная, Киев отдельно, очень скоро может закончиться. Например, вспомните, в России после Чеченской пошла минная война, у нас это тоже возможно. А государство не готово. Нету достаточного количества оборудования для поиска взрывчатки, достаточного количества специалистов, достаточного количества собак. Когда они начнут проигрывать, а мы сделаем все, чтобы взять их за горло, начнут взрываться здания. Это может быть. Подумайте об этом сегодня.